нам заехала легенда. Нет, не эта легенда, а именно вот эта легенда. На диагностику заехал вот такой прекрасный автомобиль Гелик, что мы выявили в процессе диагностики. И вот у нас продольная тяга издает вот такие звуки. У нас еще есть поперечная тяга, сайлентблок под замену. Вот так вот. Чувствуете, что подвеска жалуется на жизнь? Приезжайте, выслушаю вас и вашу машину как психолог. Главное — это человеческие отношения и чистая правда. Кнопка записи под видео или номер телефона для связи.